В общем, история у нас такая с этой машиной. Выкрутил вот цилиндр, который стучит. Вот, уперлась отвертка. Надавливаю. И туда ушло. Соответственно, вкладыш хана, правильно? Вкладыш хана. Берем следующий цилиндр. Здесь такого нет. Ну, я так понимаю, что больше всего вот этот цилиндр у нас и стучал. Первый по счету от ГРМа. Вскроем поддон, посмотрим, увидим. Я думаю, там все будет печально, судя по тому, что он там сантиметра полтора провалился.